Так, здравствуйте, 1 мая 2017 года. Приехали в деревню Ямна на речушку лесную. Ну, лесная, потому что уже деревни нету. Вот все, что осталось. Ну, там еще дальше, туда вот такие заброшенные дома идут. Так все. Погода шепчет. Попробуем что-нибудь здесь половить. Прямо вот здесь вот. Из-под деревца клюнул. Коряшка лежит маленькая. Вот такой шнурочек. Шнурочек такой. Ой, как же ты захватил-то. У нас и нету ничего, да? Такой вот череночек. Надеюсь, там не очень сильно повредил. Так, вот.
стояла, вот только подошел, зашумел, она сбежала к тому берегу. Бобры разбушевались. Так, поставил такой вот комбат крэнк. Он плавающий. Сейчас попробуем. Вот так вот посмотрим. О, как он. Но у него большое заглубление. Ничего такого у меня нет с меньшим. Хорошо. Что-то такой на дне прям очень. Сейчас под коряжечку.